кадить и кадить. Я еще не выступил. Где моя Каинова печать? Я говорю о газетчиках. Пустить Каинову печать! Господа, сегодня все наши газеты должны прокомментировать мою речь. Сегодня, опираясь на этот сосуд, Библию. Сегодня, опираясь на этот сосуд и Библию, мы должны показать свой страшный оскал всему остальному миру. Показывай. А вы почему не оскаливаетесь, адмирал? Нечем, не успел вставить. Взять! Нет. И у вас не вставлены. Никак нет, Ваше Величество. Взять! У меня не вставлены, потому что свои еще не выпали. Не выпали. Не беспокойтесь, Ваше Величество. Выпадут. Ваше Величество! Ваше Величество! Воды. Не мне. Будете давать тем, у кого нервы не выдержат. Что это? Речь короля? Бегу записываться в добровольцы. Я кончил. Теперь можете кадить.